Печка в вашем автомобиле не справляется с обогревом машины? Долго разогревается? Печка сломалась? Вам придется долго греться в куртке и шарфе. Установите на передней панели автомобиля вентилятор с функцией обогрева и включите в прикуриватель. Все, вентилятор тут же начинает работать. Он быстро прогреет салон зимой или освежит в жару. Вы можете регулировать направление обдува по вертикали и горизонтали. Это поможет настроить вентилятор под каждого человека индивидуально. Также можно направить поток воздуха на обледеневшие или запотевшие окна.